Що приїхала поліція? Доброго раночку, любі друзі. Сьогодні ми з подружкою виїжджаємо в Молдову. У мене вже зібраний чомоданчик, там трошки залишилось. І зараз я буду штукатуритися. У мене нова кружечка. Я з тих людей, хто п'є по 5 літрів чаю на день. Це норма. Знаком ты ой уже все это мы стоим ждем пока наш автобус а -а -а -а. от <плодисмент> мы приехали в Молдову. А, тут, кстати, о, о Чищинау. У нас зеленый, зеленый чемодан. Мы приехали до подружки, и мы будем и в вторые дни жить тут. Так, Вау! так ярко. Еще рейнет. Да. Радуга, посмотри! Ух ты! Хавимо попи. кейк, -кейк попи. попи Доброго раночку! Дуже гарна зараз погода в Кишиневі. Сьогодні ми поїдемо, скоріш за все, на жопінг і візьмемо вас з собою. Сегодня мы ничем особо не будем заниматься таким. Завтра уже с утра будем на автобусе выезжать в аэропортик. Рар. Я нашла тот самый комикс со ФНАФом, чекайте. Я, кстати, честно, до сих пор не, не знаю, в чем события состоит от этого комикса, в какой период вообще. Это Чарли, это я знаю, но что здесь происходит, я без малейшего понятия. Это было бы интересно почитать. Божечки, здесь есть комикс, где нарисовано событие 984-го. Это обалденно просто выглядит. То есть я, в принципе, себе так и представляла, что все В таких чорно біло красних тонах. Потім ми трошки походили, поїли морозива. Я купила подарунок папиному другові Вітаю подружці і собі гель фіксатор для волосся, бо мені його прям дуже не вистачало. Ідемо домой, будемо грати в Коротше, У нас тут сестра Маріна поймала муку. <гум> Там летить? Самоліт? Ну да. Да. Жесть, я так от самолетов, это пипец. Короче, она эту муху взяла, запхала в микроволновку. Короче, мы сидим, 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 так я сидим. Темные рыцарь, смотри. все, ми через хвилин 20 вже будемо виїжджати. А ось наш такий розвіт. Ой, товарищи мы приехали тащим свои чемоданы Чудаком. мы сдали свой багажик мы наконец-то сделали долгожданные фотки с паспортами с билетиками это вообще кайф там стоят мои любимые технические сооружения дегенераты Мы думали, что будет очень жарко, но в итоге я даже надела пальто. Сейчас мы будем искать автобус. Удачи нам в этом. А чему удачи? Тому что на сайте межмиских автобусов Роскот был застарелый, и я взагалі не знала, как мы до доедем. Сидим и обсуждаем проходы просто. Там идут люди, и мы такие... Классные. Потом прошла девочка в УГИ. Внимание на улице 20 градусов. Все в итоге было норм. Я испытала расклад той ститкой, и она нам сказала, кулы наступный обобус. Опа! Чекай, смотри, мы делаем разминочку. Да. Оп. Опа! Шо, ребята, мы I уже like приехали, заехали. Вот у нас новый герой нашей истории. Михаил! Смотрите, какая машина. А это like я такая Такая Мы идем гулять жестко. Мы идем гулять. смотрите, что у нас происходит. Короче, я сижу себе на раме. А эти двое на сиденье. Да мы едем, я Таким макаром мы доехали аж до зупинки. Потом я застрелила своих друзей, которых не видела десь 8 месяцев. И я была настолько рада их видеть, что случайно разбила пляшку с Идром в Макдональдсе. Лол. А потом мы просто чилили под дождь. Итак, ребята, мы сегодня гуляем. Очень прекрасная погода. Кстати, Марина уже снимает очки. Сегодня мы пришли играть все всякие настолки, но пошел дождь. Кстати, Марина уже снимает очки. Сегодня просто ебаная погода, гром, дождь. Кстати, Марина уже снимает очки. Мне было 12 лет. Это было у меня на районе. Мы ездили с другом на велосипедах. Вдруг ко мне подходит один его знакомый и говорит, а можно покататься на велосипеде? Я говорю, можно. Он дает мне свои кальмары. Я их беру, начинаю тоже их жевать. Чувак вернулся и сказал, почему ты живешь моих кальмаров? И уебал почему? мне в живот. Да, потом я ему в рожу дал. Да, потом он позвал свою маму, а я своего папу позвал. Да, я увидел его маму, я сразу понял, что мой папа там не поможет. Она снимает? Сейчас. И сейчас мы едем домой жрать. Oh, no. И Что, oh, okay. oh. so oh, oh, ребята, мы уже дома. Я буду готовить макарошки. С камерой я разговариваю. Сейчас буду обзор делать квартиры. Только... В общем, тут у нас такая прихожая. Не поняла. Тут свет, походу, не включается, ладно. Картинка с черепами. Значит, хозяин квартиры сатанист, потому что, смотрите, такие у него ботинки. Сатанист 100%. Украденный дорожный знак. Главная достопримечательность. Дальше идут обуви хозяина. Это я подарила сегодня Мише такого Шрека. Oh, <звы> Дальше идет такое окно, оно очень классное. Это, наверное, прям моя любимка в этой квартире. Я тут уже просто раньше была. Какая наша кровать. Тут такой Уолтер Уайт она смотрит. А, Ребзи, тут, короче, обзор на... Не на... извиняюсь. <гум> обзор на туалет. Ось, ось така ванна, дуже велика. дуже велика. Нічого взагалі звичайного. Та це так буває, знаєте, ласти тут, коротше, букви які-то. Ні, ви я в притик не віжу. <гум> <гум> Отакі От пироги. Що, ми проснулись. подтянулись. Мы в шоке, потому что погода. Сейчас пасмурно, чтобы вы понимали. Сейчас пасмурно. Неделю назад, короче, была погода обалденная, уже люди на море ходили. А вчера вообще вечером был дождь. Вот с чего мы охренели. Тут дожди очень редко ходят и, в принципе, ходят. Да. И мы немножечко простыли. И у меня воспалился заусенец. А у тебя есть, да, самостоятельная жизнь. И вью. В общем, мы обнаружили такую проблему. У Миши <свят> забит унитаз <свят> И мы сейчас взяли вантус И мы что-то пытались я там <свят> отфигачить. Ну, Очень пытались, весело, не конечно не Просто там, там ты смываешь И вода поднимается сначала Давай покажем опуска... Твой <свят> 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 Не, я такое, наверное, показывать не буду Короче, не суть Там вода, она поднимается И потом опускается То есть, прикиньте, каково это срать в этом толчке ужасно. Беми Ве. Итак, мы нашли, вернее, нам Миша сказал, что здесь живет Алла Пугачева. Она же в Лимассоле, или сейчас она была. Миша ее видел. Я ее видел своими глазами. Она жива еще. Она не умерла от старости. Да. Смотри, какой она огромная. Саша so контент, товарищи. Маша. Oh, Маша. Сейчас зайди, смотри, как он за, пол, за полтора метра стоит. Да, 150 евро. 150 евро 17, да. да, штраф один. <музыка> <музыка> Барбув насправді дуже гарний. Мы навіть трошки пофоткались. попили пивка, а якщо хочете побачити больше фоток, посилання на мою Біо. Вы знаете, я здесь такой классный я туалет нашла. Напахнет. Это кресло это вообще что-то с чем-то. Менеджер. Время. Короче, мы с Мишей поменяли себе слоты для сим-карты. Тут, правда, плохо видно, но у него черный такой. У меня беленький. О, теперь нормально видно. Мы поиграли в бильярд. Мы едем гулять. Снова. Да. А еще, короче, тут у водителя сиденье мокрое. И правое полушарие тоже мокрое. У меня левая. О, мы двойные. Ой, это еще некрасиво. Сам-то некрасиво. Красиво. Нет. Это красиво. это что у нас? Граната. Ложись, кидаю гранату. Неро кафе? Да, okay. no? okay. пойдем. Okay. Кого-то пожарили там. Пахнет разложением и пердежом. Пердежом от меня. Да я уже помню. Там... Мы зашли в какой-то огражденный участок Что? У меня есть болгарка дома можем отпилить этот замок нахуй и пойти туда В Лимассоле очень много открытых дверей и когда я тут жила, я довольно часто ходила именно на этот я прям клип снимаю. доброго ранку, ти йобана, чудова купа сонячного світла. Вставай та єбаш! Ти курва знаєш, що за день сьогодні. Короче, у нас тут такой уже прикол появился. Мы вчера насчитали у Миши 12 пар обуви. Причем сначала мы насчитали как бы где-то 10. 10. Э, тут почти все это его обувь. Мы открываем шкафчик, а тут Еще две стоит. Марина открыла этот шкафчик, и мы смотрим, там наверху еще одна пара. Что, мальчик пропал? Джордан? Джордан? Кроссовки? Джордан, Мы вчера, короче, покупали картошку, и там на чеке было написано Потатис. Там такой вайп. нас наконец нормальная погода, мы идем в магазинчик. Я в таком луке. И не жарко, и не холодно, как туски? Сейчас буду уже встречать мою подружку. Я думала, мы фоткаемся. Сладкая? Я что-то видео снимаю. Ты что? Ты собираешься врешь, давай фоткай. Полинку. Раз, Коли ми виходили з дому, що в е, дощ, буквально зараз ви дивилися зранку відео, це було прям дуже спекотно. А зараз ми вийшли і знов дощ. Це Полінка. Знайомимося. моя подружка. Вона мені подарила свічечку дуже милу. ж ми знайшли ось таку бу. Якщо ви зараз подумали, що ви б таке не носили. Подумай еще раз. это, напевно моя найулюбленіша сешка в этом месте. После этого мы пошли играть в настольные игры с моей компанией. А я еду в MIUS. Да? Во Франции? Смотрите, Анготка пришла к нам. Это подружечка, подружечка такая. Озвучку, озвучку. Как я ухожу, ухожу от тебя. Честно, ты мне выебал весь мозг. Ты понимаешь, Можешь, что, ты что пойми, с Серегой пойми, я чувствую себя хорошо. лучше. Я не могу ага. любить тебя. Я не могу тебя. Я люблю тебя. Сказала мне, сказала, что любит тебя. Думай, что любит тебя. Да она не может любить меня. Да я люблю тебя. И Влад, такой, и Влад такой, и Влад такой, к слову, вчера я просрался свои деньги в покер. <скорщит> я начал, что, слава, но слышал. это не мой. Дальше. Гарним завершенням вечора став похід в бар, який знаходився на даху, і там було дуже вейбово. Якщо будете в лімесолі, завітаєте до рофтоп бара. сейчас я закладку в кусок. Все, иди сюда, блядь. Уй, включи! Че, я сюда ски? блядь. Миша, если ты вдруг смотришь это видео, если вдруг так получилось, я, конечно, свершу, очень дико извиняюсь, но мы квиты. Ты взял мой ремень и отвыше Я взагалі не очікувала, що влог вийде таким довгим, тому я його вирішила поділити на дві частини. Якщо ви додивились до цього моменту, я вам дуже дякую. Я буду дуже рада, якщо ви підпишетесь, лайкнете це відео і напишете в коментарі, чим я можливо можу зробити свій контент краще. Дуже дякую вам за перегляд. Зустрінемось в наступній частині.